Десятки лет в ожидании новых дорог. В рамках партийных проектов «Новые дороги области» и «Мой двор» в районах ведется ремонт межквартальных и внутридворовых территорий. Координатор проекта Константин Лекомцев проинспектировал, как идут работы в Питерском районе. Здесь многие жители уже не надеялись увидеть у себя во дворах новое дорожное полотно, рассказывает Александр Лысухин. Сейчас ремонт дорог проводится в двух муниципальных образованиях – в Мироновском и непосредственно в Питерском. В самом райцентре намечено привести в порядок асфальтовое покрытие по ряду центральных улиц – Чапаева, Советской, Ленина, Колхозной, Юбилейной. Более того, по словам представителей поселковой администрации, впервые за десятки лет будут заасфальтированы многие переулки, жители которых никогда и не чаяли увидеть у своих домов нормальные покрытия. Сейчас часть таких переулков засыпана щебнем. Скоро здесь будет новый асфальт. Внутридворовые территории были запланированы во всех многоквартирных домах. Это у нас один из многоквартирных домов. И также тут подъезд идет к социально значимому объекту, как такому, как рынок. Он у нас один на весь район. Да. Улица будет по прямой делать, да. Или вы захватите еще кусочек? Кусочек вот этот, да, вот этот вот, и до выезда. Закольцуем мы ее на улицу Советская. Всего на этот год запланировано сделать ремонт 9 дворовых территорий. Сроки окончания работ середина сентября. Что касается межквартальных дорог общего пользования, то в планах новое покрытие будет сделано на площади почти в 7,5 тысяч квадратных метров. Кстати, сами жители Питерки, ежедневно наблюдая за ходом работ, признают, что ездить и ходить по селу стало намного удобнее. Ну и как дороги-то? Немножко стали делаться, да? Ну сейчас по-божески. Вот сейчас новая бригада пришла, дороги вот. Хотя по центральным улицам Питерки проехать стало возможно. На наших дорогах производится ремонт, а даже уже не ямочный ремонт, а настоящее покрытие делается для того, чтобы было удобство и для передвижения машин, и для нас, пешеходов. Координатор партийных проектов Константин Лекомцев убедился, что работы в Питерке идут согласно графику. До наступления осеннего сезона дождей подрядчик обязуется полностью завершить намеченный на этот год объем дорожных работ. В этом году здесь будет отремонтировано более 3000 квадратных метров внутридворовых территорий на сумму 1 700 000 рублей. И более 4500 квадратных метров межквартальных дорог, сельских дорог на сумму более 2 700 000 рублей. Я могу заверить о том, что проект будет работать до тех пор, пока мы не сделаем все сельские дороги. Кураторы проектов еще раз напоминают, что все жители области могут высказать свои предложения и критические замечания по поводу ремонта дорог и дворов не только на телефон горячей линии 79 50 41, но и на интернет-сайт дороги64.ру. Александр Лысухин, Александр Шевченко, Кирилл Логинов, Вести, Саратов.